Перестаньте кашлять, очистите легкие и устраните мокроты этим простым бабушкиным средством. Всего 1 ложка этой смеси, и вы не будете кашлять. В этой смеси есть фолиевая кислота, что поможет подавить воспаление и облегчить раздраженное горло. А готовится это натуральное витаминное лекарство очень быстро, всего 2 минуты. Итак, возьмите одну среднюю головку чеснока, очистите его, нарежьте небольшими кусочками и положите в банку. Дальше хорошо моем 1 лимон, мелко нарезаем его вместе с кожурой и добавляем в банку к чесноку. Заправляем все это 100 граммами меда и перемешиваем. Выдерживаем смесь в течение суток для экстракции при комнатной температуре. После этого готовую смесь хранят под плотно закрытой крышкой в холодильнике. Исцеляющий эликсир принимают по 2 чайные ложки на стакан теплой воды утром и вечером после еды. Принимать смесь нужно только после еды, а не на голодный желудок. Его также можно принимать и для профилактики, для поднятия иммунитета, повышения общего тонуса и стимуляции кровообращения.